Greetings, dear friends, and welcome to another roundtable that is conducted in the framework of the Project Creative Society and is a continuation of the international conference Global Crisis. This already affects everyone. This event was initiated and organized by regular people, volunteers from more than 180 countries of the world, and was also simultaneously interpreted into 72 languages, including the sign language. The truth about the crisis humanity experiences right now and will face in the near future was voiced by scientists and experts, businessmen and politicians, IT specialists and people of other professions. This event has caused a huge resonance, and we constantly receive feedback in the comments, emails, and through conversations with people worldwide. The information presented at the conference is extremely important for people, for everyone. That is why we decided to organize another conference, Global Crisis, Time for the Truth, that will be held on December 4th, 2021. And we gladly invite everyone to join it. Hi everyone. So today we have some very special guests with us. So please can we welcome Alicia El Aloui. She is a PhD in economics, an associate professor at the University of Sultan Mu'i Silman, the president of Dia Center for Human Rights, Democracy and Development at Rabat in Morocco. So welcome, Alicia. And also Dr. Wael Safat, who is a consultant of internal medicine and health promotion in Egypt. So welcome, dear guests. Thank you for joining us today at today's roundtable. And now we're just going to watch a short video about the conference. Современная цивилизация вступила в стадию нестабильности и глобальных кризисов. Будущее уже наступило. Возможности искусственного интеллекта огромны. Он действительно создает большие возможности. У нас будет интеллект человеческого уровня, который сможет решать проблемы, и он появится довольно скоро. А в обществе потребления, в котором мы живем сегодня, это оставит нас без работы. Здравствуйте, вы уволены. Каждый владелец какой-либо из корпораций будет создавать ряд машин, наполнять это искусственным интеллектом, и человек в такой цепи просто станет ненужным. Миллионы людей по всему миру уже стали климатическими беженцами. Сила катаклизмов нарастает в прогрессии. Их частота увеличивается с каждым днем. Что мы здесь видим? Красным цветом представлены показатели определенных характеристик планеты, того, что осталось. И мы видим, что во многих случаях утрачено более 60, 50, 70% той или иной экосистемы или вида. Мы просто поедаем свою планету. Может, пришло время осознать свою ответственность и решать проблемы вместе? Каждый день на планете происходят внезапные, масштабные стихийные бедствия. Остается все меньше безопасных мест. Скоро все будут голодными, боссами и голыми из-за потребительства. Мы поколение, которым придется пройти через это. Либо мы сможем всему этому противостоять, либо все закончится вместе с нами. Данная конференция организована волонтерами из более 180 стран мира на платформе международного общественного движения «АЛЛАТРА».
Этот эфир транслируется на миллионы, на тысячи различных платформ. И благодаря вам, людям со всего мира, важность этого мероприятия распространяется во всем мире и переводится на 72 языка, включая язык жестов. В созидательном обществе главной ценностью является человеческая жизнь, ваша жизнь, жизнь ваших детей, ваших близких. Только вместе мы можем найти решение проблем. И мы хотим мира и счастья. И вместе мы можем создать этот мир. Dr. Aisha, could we please... Доктор Айша, могли мы попросить вас поделиться своими впечатлениями после просмотра конференции «Глобальный кризис» — это уже касается каждого? Да. Спасибо большое. Прошу прощения, я буду говорить по-французски. Итак, мое первое замечание касается названия конференции. Оно звучит так: «Глобальный кризис» — это уже касается каждого. Это название провоцирует всех — политиков, исследователей, гражданского общества, предпринимателей, лиц, принимающих решения на местах, и даже граждан. Каждый гражданин в мире, я считаю, каждый выступающий на конференции, каждый из нас ощущает на себе влияние завтрашнего кризиса, который начинается сегодня. Другими словами, это началось с прошлого века. По этой причине конференция показалась мне насыщенной информацией, посланием, полной надежды и справедливости. Безусловно, что темы, обсуждаемые на конференции докладчиками и выступающими, разнообразны, поскольку каждый из них имеет свой интерес. Но все согласны с тем, что альтернатива возможна, если мы будем реагировать вместе, мягко, что есть возможность изменить наше поведение, тем самым снизим риск потери нашей планеты и жизни на Земле. Часть, которая показалась мне удивительной и невероятной, касалась того, как заставить технологическую революцию работать на человечество в рамках конференции, которой вы поделились. Конференция объединила актеров и граждан, несмотря на этническую принадлежность, пол, религию, политическую окраску и так далее, что показывает, что созидательное общество — это общество, объединяющее всех, независимо от границ, культурных или религиозных барьеров, политических и экономических вопросов. Я верю, что можно реализовать этот великий общественный проект «Созидательное общество», чтобы разрушить барьеры между народами планеты и создать новое общество, более сплоченное и созидательное. Я поздравляю вас с этим великим начинанием. Это замечательный проект «Созидательное общество». И большое вам спасибо за это. Thank you very much for a brilliant... Спасибо большое. Это потрясающий ответ. И, доктор Вайль, мы знаем, что вы больше всего заинтересованы в теме искусственного интеллекта в сфере здравоохранения, которая обсуждалась на конференции. Поэтому, учитывая ваш профессиональный опыт, каковы, на ваш взгляд, перспективы и риски развития искусственного интеллекта, особенно в сфере здравоохранения? Да, спасибо большое, Нари. Я очень рад присоединиться к движению АЛЛАТРА. Люди объединяются вместе ради одной цели — спасти нашу матушку Землю и спасти жизни людей. Именно поэтому я работаю врачом, но также развиваюсь в движениях и проектах для осознания того, что мы все знаем о нашем здоровье, о том, как вести здоровый образ жизни. Конечно, я прослушал все темы конференции.
И это были замечательные темы. На этой конференции обсуждались различные вопросы. Для меня, исходя из моего опыта и моих знаний, это здравоохранение и, конечно, искусственный интеллект — это хорошая инициатива. И это неизбежно. Мы должны пройти через это. Искусственный интеллект — это необходимость. Он преодолевает многие препятствия, уменьшает проблемы и трудности врачей и медсестер, которые могут быть заняты, что в этом роде. И, безусловно, это помогает. Я знаю некоторые страны, которые используют искусственный интеллект, например, в Великобритании, в Швеции и во многих других странах. Есть искусственный интеллект под названием Babylon. Но проблема искусственного интеллекта в том, что он в какой-то мере заменит людей. Некоторые медсестры все еще не могут найти работу, как раньше. Но хорошим является то, что пока сейчас COVID-19 во всем мире, он показал, что ощущается нехватка медицинских работников. Мы обнаружили, что есть небольшая нехватка, но проблема в том, что искусственный интеллект не просто используется в сфере здравоохранения, а заменяет медицинских работников. И это должно регулироваться. Должен быть какой-то процесс, который позволит использовать и извлекать пользу искусственного интеллекта, преодолевать проблемы, связанные с тем, что он заменяет человека. И я считаю, что АЛЛАТРА проводит хорошую работу и выполняет одну из задач — это заботиться, наблюдать и защищать, и, возможно, оказывать помощь в этом отношении. Да, безусловно, конференция определенно показала всесторонний и целостный взгляд на тему развития искусственного интеллекта во всех сферах нашей жизни. Поэтому большое спасибо вам за это. Да, и другой темой, которую обсуждали на конференции, является тема изменения климата. И давайте посмотрим, с чем сталкиваются люди по всему миру. Это краткий обзор климатических событий глазами очевидцев. Климат меняется на наших глазах. Люди лишаются жизни. Каждый из нас может остаться без крова в любой момент. Ты готов услышать правду от очевидцев событий? В Техасе было зарегистрировано более 2500 показателей рекордно низких температур за всю историю метеонаблюдений. Этим летом Западная Канада столкнулась с экстремальной жарой. И во многих городах установились рекордно высокие температуры. Канадские скалистые горы горят больше, чем когда-либо за последние 2000 лет. На Кубе произошло аномальное катастрофическое событие, когда сильный торнадо обрушился на некоторые муниципалитеты города Гавана. Это внезапное и мощное явление вызвало большой страх и беспокойство среди населения. Жители Табаско сейчас очень напуганы, потому что этот сезон дождей и в то же время ураганов наносит урон множеству домов. Затопляется все. В один момент из-за ливня человек теряет все, над чем работал.
В последнее время происходят сильные бури, которые меняют жизни людей. Они не только влияют на жизнь людей, но и лишают их средств к существованию, оставляя людей в затруднительном положении и в ужасе от незнания, непонимания, куда идти и что делать. Мы попали из одной крайности в другую. В какой-то момент мы были в огне, а потом оказались под водой. По 20 марта у нас произошло 40 тысяч подземных толчков, самые крупные из которых были 5,7 баллов. Небывалые заморозки охватили большую часть Франции. Такого резкого похолодания здесь не было уже несколько десятилетий. Представьте, в 2019 году я побывал в циклоне Фани в Индии. Я видел это все своими глазами. Я сам был свидетелем этого. В действительности я потерял 2 своих поля, а также потерял очень много животных. И я слышал, что у многих людей были разрушены дома. Они остались без крова. Ряд наводнений случаются каждые 4-5 лет и покрывают 60% суши. Ситуация незащищенности людей во время национальной катастрофы — это просто немыслимо и неприемлемо. Всегда сложно описать, насколько они несчастны в этот момент. Люди обеспокоены, потому что, по сути, не знают, чего ожидать и на что надеяться. Со времени разработки первоначального плана по борьбе с наводнениями прошли десятилетия, но он так и не был реализован. Люди до сих пор находятся в опасности. Во Владивостоке прошел ледяной дождь. Деревья покрылись, машины, корка льда. Многие люди остались без света, без воды и без отопления. Мы все убирали вручную, и один человек сказал: «Я помогу тебе с первым мостом, потом схожу за инструментами, которые есть у меня дома. Я возьму свои инструменты, и мы поможем закончить работу». Человек вернулся с инструментом в руках, я спросил: «Как твой дом?» «У меня нет дома». Он продолжил убирать дальше, потому что... А что еще человеку оставалось делать? Затоплена часть страны. То, что сейчас происходит в Бельгии, это огромная трагедия для ее жителей. В отдельных районах уровень рек поднялся на 2,5 метра. Дома затоплены. По улицам, которые превратились в реки, плавают автомобили. Люди забираются на крыши в ожидании спасателей, но вода все подступает. И никто не знает, чего ожидать дальше. Смертоносные извержения вулканов происходили и в других частях континента. А последнее извержение разрушило часть Демократической Республики Конго, что привело к серьезным разрушениям и жертвам, а также вынудило тысячи людей эвакуироваться и жить в ужасных условиях. Я бы сказала, что происходящее наводнение — это чрезвычайная ситуация. Иногда от этого страдают люди. Бывает, что люди тонут, но в основном многие вынуждены переезжать со своими семьями, теряя свое имущество. Мы впервые столкнулись с таким ураганом. Бури у нас случались и раньше, но никогда они не были такими опасными. Я был свидетелем климатического бедствия. Переселение фермеров с побережья реки в окрестности города, вынужденных остаться жить на обочине дороги. И все это из-за изменения климата. Любое бедствие или наводнение влияет на их территории, на сельское хозяйство и дома. Местные СМИ не сообщают о некоторых событиях, которые происходят в Китае прямо сейчас. Возникает логический вопрос: почему людям не показывают всю правдивую информацию о том, что сейчас происходит с климатом? Мы должны начать интенсивно решать эту проблему, потому что через некоторое время может быть слишком поздно. Я тоже очевидец бури, которая обрушилась на нас в Саарланде около недели назад. Не считая затопленных подвалов и поваленных деревьев, мы пострадали не так сильно, как жители соседних регионов, которые столкнулись с сильнейшими наводнениями.
с оползающими массами земли и потоками грязевой лавы, которая подгребает под собой целые дома и многим другим. Люди все еще остаются без воды, без электричества, без связи, без еды. Они все еще находятся на крышах домов и не могут перейти некоторые дороги, потому что там больше нет дорог. Там прогнозировали, что изменение климата будет ощутимо через 50 или 100 лет. Но теперь мы знаем, что оно очень близко и очень реально, в том числе и здесь, в Германии. Здравствуйте, я Давид из Германии. Совсем недавно у нас были сильные наводнения. Люди были совершенно потрясены и не были к этому готовы. Мы внезапно увидели, как в течение нескольких часов из-за сильных дождей произошли наводнения, которые просто сносили целые дома и машины. Это потрясло всех нас. Все находятся в состоянии шока, потому что то, что казалось таким далеким, вдруг оказывается прямо у вашего порога. Если оглянуться на несколько лет назад, то мы должны отметить, что в результате изменения климата происходят экстремальные погодные явления. За последние 3 года в Германии была сильная засуха, а теперь вдруг такое наводнение. Нет сомнений в том, что климат меняется, и из-за этого увеличивается частота этих экстремальных явлений. Даже такая промышленно развитая страна, как Германия, оказалась совершенно неподготовленной к таким событиям. Люди не были предупреждены и не были эвакуированы заранее. Очевидно, служба по борьбе со стихийными бедствиями не сработала. И если мы посмотрим на ситуацию с климатом во всем мире, то увидим, что повсюду бьются новые рекорды по засухам, наводнениям и лесным пожарам. Человеческая жизнь все больше подвергается опасности, и теперь это коснулось Германии. Много людей погибло, и более 1000 человек до сих пор считаются пропавшими без вести. Мы, люди, чувствуем, что должны что-то сделать, что только объединившись, у нас есть хоть какой-то шанс со все учащающимися ситуациями. Созидательное общество — это решение для изменения в обществе. Именно там человеческая жизнь будет стоять на первом месте, и именно там будут созданы условия, которые нам так необходимы для защиты человеческой жизни во всем мире. Только представьте себе, что делать структурно слабым развивающимся странам. В этих странах вообще нет возможности преодолеть экстремальные климатические явления, и человеческая жизнь там не защищена. Я думаю, что за последние дни мы, немцы, осознали, как важно нам объединяться. Держаться вместе и не позволять нас разделять. Только вместе у нас есть перспектива на будущее. И именно такую перспективу создает созидательное общество. Это наш единственный выход, потому что только в объединении мы можем защитить человеческую жизнь и обеспечить будущее для нас и для следующих поколений. Экстренные новости на АЛЛАТРА ТВ — это международный проект, который создается волонтерами со всего мира с целью информирования о масштабных, аномальных и редких стихийных бедствиях. Это ежедневный комплексный анализ и мониторинг информации о состоянии планеты. Люди не молчат, чтобы донести правду о климатическом кризисе и выходе из него. Чтобы выжить, нужно вместе действовать уже сегодня, иначе завтра будет поздно. Да, и это были лишь некоторые события, произошедшие до 24 июля во время проведения конференции. После этого было множество других климатических происшествий, которые продолжаются и сегодня. Доктор Ваэль, климатический кризис — это огромная проблема. Мы знаем, что люди теряют свои дома и собственность. Как это влияет на физическое и психическое здоровье человека? Могли бы вы, пожалуйста, ответить? Да, Марик, на самом деле изменение климата влияет на нас всех. На самом деле,
Мать-Земля разгневана, и именно поэтому климат меняется в разных странах. Мы в Египте, к примеру, долгое время страдаем от продолжительной, жаркой погоды, несмотря на то, что сейчас у нас осень и зима. А на прошлой неделе, например, были грозы и ливни, к которым мы не привыкли в это время года. Но, отвечая на ваш вопрос, изменение климата влияет на нашу физическую жизнь, потому что вызывает расстройство, легкую усталость, когда температура поднимается немного выше. И, конечно, изменение климата — это способ увеличения вероятности загрязнения окружающей среды, вирусных и многих инфекционных заболеваний. Вот почему одним из признаков серьезных проявлений было распространение инфекции COVID по всему миру. Это было вызвано различными факторами, которые возникали у нас из-за изменения поведения вируса, который был обнаружен в 2002 году. Это коронавирус. Но, безусловно, изменение климата делает его более агрессивным, позволяет ему легко воздействовать на людей. И, конечно, наш иммунитет также снижается из-за климатических изменений. Вот почему изменение климата влияет на человеческий организм. Изменение климата влияет на окружающую среду, увеличивает вероятность заражения инфекционными заболеваниями, такими как вирусы и бактерии, увеличивает их распространенность и их путь прохождения через тело. И, конечно, это большее воздействие на организм. И наверняка, как я уже сказал, погода и окружающая среда также вызывают легкую утомляемость, и мы не можем работать более усердно, чем ранее. Мы не можем быть физически активными и бодрыми, и все это из-за изменения климата. И, конечно, человек — это краеугольный камень всего хорошего, что происходит в жизни. Это краеугольный камень различных инноваций в мире, различных способов сделать мир лучше. Поэтому, если человек пострадает от этого изменения климата, на самом деле это коснется каждого, и мы не сможем жить здоровой и хорошей жизнью. Поэтому мы должны работать вместе в АЛЛАТРА и все в этой стране, чтобы помочь уйти и избежать этой проблемы изменения климата. Thank you. It's true. Спасибо. Это правда. Много людей страдает, и мы даже не затрагиваем тему беженцев. Мы видим, что и катастрофические изменения климата растут с каждым днем. И какой вопрос мы задаем себе? Что ждет каждого из нас в нынешнем потребительском обществе? И уже сейчас люди, понимающие серьезность проблемы, готовятся к следующей международной конференции, которая будет называться «Глобальный кризис. Время правды», и состоится она 4 декабря 2021 года. Итак, доктор Аиша, наш вопрос к вам сейчас. Мы говорим о многих кризисах сегодня. А так какая же главная проблема в современном потребительского общества, по вашему мнению? Какую роль играет каждый человек? Да, я нашла статью, которая была опубликована на сайте Созидательного общества под названием «Основы и этапы построения созидательного общества». Очень интересно. Почему очень интересно? Потому что в нем обобщается то, чего мы хотим, и то, в чем наша проблема. Ранее вы говорили об изменении климата.
И я продолжу говорить об этом на примере Африки, африканском континенте, где я живу. Я родом из Марокко. Марокко находится на севере Африки. Таким образом, изменение климата нарушило наш образ жизни, а также некоторые территории. Некоторые территории страдают в большей степени по сравнению с другими территориями. Это привело к миграции. Не только войны порождают беженцев, но, к сожалению, и изменение климата, которое заставляет людей, народы мигрировать, перемещаться. Поэтому у нас будет больше вынужденной миграции. Так что все они будут вынужденными. Это большая проблема. Поставить этот вопрос. И именно поэтому я считаю эту инициативу, которую вы продвигаете, очень важной. Почему это очень важно? Потому что проблема завтрашнего дня — это вода. А мы не можем производить воду. Это невозможно. До сих пор я не знаю, сможем ли мы завтра добывать воду, но сейчас, сегодня мы не можем производить ее. Как уже было сказано, существует несколько кризисов. Существует эпидемический кризис, другие кризисы, которые могут произойти. Это не только политический, но и экономический кризис. И другие, как изменение климата. И, безусловно, это нарушает нашу жизнь. Итак, в 8 основах, которых вы пишите на сайте, я считаю необходимым и фундаментальным иметь образованного, свободного и здорового человека. Почему? Потому что основной проблемой является качество образования, особенно в слаборазвитых странах, в частности в Африке, где первой заботой является обеспечение хлебом насущным, несмотря на то, что Африка является континентом наиболее пострадавшим от изменения климата. Мы хорошо знаем, что гражданин мира является неотъемлемой частью того, кто загрязняет окружающую среду. Это не только одна страна или 2 страны. Это правда, что некоторые страны загрязняют окружающую среду больше, чем другие, но это касается всех. Доля в загрязнении касается каждого, и мы должны реагировать вместе. Поэтому я считаю, что это инициатива реагировать вместе, строить общество, созидательное общество. Иметь такое движение, такая инициатива очень важна, потому что проблема изменения климата касается всех. Каждый из нас, независимо от сферы ответственности, исследователи, политики, профсоюзные деятели, и я говорю даже о простых гражданах. И для того, чтобы граждане могли участвовать, необходимо... То есть я говорю в первую очередь о странах, где уровень неграмотности высок. Необходимо повышать уровень образования. И люди должны быть информированы. Мы должны иметь такую информационную политику, чтобы мы могли вместе участвовать, совместно управлять тем, что мы ожидаем завтра. И эта реакция наша, это решение должно быть общим для всех. Мы не можем ждать. Мы не должны ждать. Мы должны идти навстречу гражданам. И самое лучшее место для поиска граждан, я считаю, это школа. Это начиная с начальной школы и заканчивая, если хотите, высшим образованием. Поэтому мы должны пойти навстречу гражданам, мы должны информировать людей. Мы должны сказать, что пришло время реагировать, пришло время изменить наше поведение и наш взгляд на мир. Наша планета страдает, и наша жизнь тоже. Она будет страдать из-за этого, и мы уже начали страдать, мы это чувствуем. И если взять, к примеру, Марокко, когда я была ребенком, я жила там в течение года, видела 4 сезона: зима, осень, весна и лето. А теперь там только 2 сезона. В противном случае у нас есть 1 сезон, который доминирует. Сейчас лето, всегда солнечно. Может быть, вы в Европе, в Москве или в других странах любите солнце, а мы ждем дождя. Мы ждем, потому что от этого зависит наша жизнь.
Поэтому я думаю, что пришло время реагировать. Я считаю, что эта инициатива должна быть распространена среди всех. Среди средств массовой информации, через другие инструменты, которые у нас есть на данный момент. Необходимо действовать всеми способами. Спасибо. Thank you very much, Dr. Aisha. And, Спасибо большое, доктор Айша. Это действительно подводит нас к последнему вопросу на сегодня. Насколько важно оставаться человеком и объединять людей в это время? Доктор Ваэль, мы действительно ценим ваше время, проведенное с нами. Могли бы вы поделиться, какой может быть цель, с помощью которой мы можем объединиться и изменить формат общества? На самом деле, работая вместе, объединяясь со всеми странами, преследуя одну и ту же цель, и, конечно, делиться информацией. Мы таким образом поощряем других людей, приглашаем других людей присоединиться к нам, чтобы у них было то же желание, те же ощущения по поводу того, что происходит в отношении окружающей среды и изменения климата, искусственного интеллекта. И нам нужно продолжать нашу работу. Конечно, нам необходимо повышать осведомленность, обмениваться информацией и налаживать связи друг с другом, со всеми странами и со всеми членами нашего сообщества и приглашать других людей. Как я уже упоминал, дорога сложна, путь сложен. Это, конечно, непросто, но мы достигнем нашей цели, если будем продолжать идти, если у нас будет четкое видение. И я чувствую, что именно этим занимается АЛЛАТРА, и многие мероприятия по всему миру, множество конференций, встреч, вебинаров и многое остальное помогут нам преодолеть проблемы, с которыми человечество сталкивается сейчас. Спасибо большое. Наверное, слово вам. Спасибо большое, спасибо, доктор Ваэль. Итак, уважаемые зрители, последние 10 лет проводились социальные опросы, в ходе которых людям задавали вопрос, в каком мире они хотели бы жить. На основе этих ответов были сформированы 8 основ созидательного общества. Итак, доктор Аиша, я бы хотела спросить вас, я знаю, что вы читали эти 8 основ, и я хотела бы, чтобы вы поделились своим мнением о них. Какие выгоды, по вашему мнению, дает созидательное общество каждому человеку, внедряя эти 8 основ? Merci pour l'interprétation. Да, спасибо большое за перевод. Я прочитала это, и на самом деле мне это кажется очень интересным. Прежде всего, он фокусируется на человеке. И это очень важно, потому что целью является создать единое общество. Общество, в котором все разделяют одни и те же цели. Не обязательно те же идеи, не обязательно те же модели поведения, те же, если хотите, религии. Мы разные, но цель спасение Земли и спасение человечества одна. Это то, что нас объединяет. Я нашла, что есть связующие точки. Человек — это очень важно, а также свобода, потому что она является основополагающей. Без свободы реагировать, без свободы выражать себя, без прав люди не могут творить. Они не могут придумать то, что лучше для всех нас. И что также важно, есть несколько идей, которые показались мне очень интересными. В центре внимания всегда находится человек.
безопасность человеческого тела. Человек должен быть в безопасности, он должен быть защищен. Но для того, чтобы мы могли реагировать сообща, нам необходимо прозрачно и четко обмениваться информацией. Поэтому я разделяю эти точки зрения и нахожу их очень интересными. И дело в том, что я исследователь, и я работаю над этой темой социальной справедливости, которая связана со многими другими областями, такими как образование, миграция, развитие, справедливость, территориальная справедливость и так далее. Поэтому я думаю, что вопрос справедливости и равенства, который присутствует в этом проекте, очень важен, потому что без справедливости, без этого духа всемирного гражданства, который мы разделяем друг с другом, независимо от барьеров, границ, мы разделяем одно и то же. Одна и та же забота — спасти людей, спасти мир, уменьшить урон, который мы причинили окружающей среде. Поэтому я думаю, что вопрос справедливости и равенства присутствует в этой статье. Также надо помнить, что для достижения успеха необходимо развитие личности, что каждый из нас должен обладать навыками и способностями реагировать и быть созидательными. Вот почему я говорила ранее, что нам нужна качественная система образования, способная дать нам хорошо образованных людей. Когда я говорю «образованный», речь идет не о наличии дипломов, а о человеке, личности, которая осознает эти изменения климата, осознает кризисы, которые, возможно, возникнут, и как это произошло с ковидом. Никто не ожидал появления ковида, но он появился. Поэтому мы не знаем, какие кризисы будут завтра. И я подумала, что это действительно информативная статья, которая уже дает основные направления. Это не значит, что он охватывает все, но он дает общую схему, чтобы мы могли вместе отреагировать на эти проблемы. И я не думаю, что среди нас есть люди, которые были бы против этой статьи. Это заставляет свободно реагировать, свободно размышлять о том, как мы можем действовать дальше. Уже обрисованы широкие способы. И, как я только что сказала, я обнаружила, что они определены очень хорошо. Поэтому я нахожу это очень интересным. Это похоже на мягкую революцию, но это не революция, как сказать, с насилием. Очень мягкий переход. Она проходит через этап информирования, осведомленности. Это этап обмена идей с широкой общественной. И затем мы передаем эти идеи, эти цели далее, для того, чтобы люди могли с ними ознакомиться. И также присоединиться. Si on arrive à décliner dans les politiques internationales, ça sera idéal, mais déjà passer par les politiques nationales et aussi les politiques territoriales, ça sera une grande étape pour réussir cette société créative. Et c'est pourquoi pour partager... Поэтому великая цель — это уменьшить влияние политики. Если нам удастся снизить влияние международной политики, это будет идеально. Но уже пройдя через национальную политику, также политику территории, это будет большим шагом к успеху созидательного общества. Именно поэтому я могу поделиться своими мыслями,
касательно этой статьи. Я считаю, что образование — это общее и особое благо. Оно отличается от других товаров, потому что из-за общего интереса это принадлежит всем. Вот почему мы должны рассматривать образование как фактор построения созидательного общества. Почему бы прямо и косвенно не поддержать все сферы трансформации или изменения? Кроме того, это двигатель, то есть образование — двигатель перехода и этой мягкой революции, которую мы ищем, которая дает нам надежду поверить в себя, в каждого из нас. И я предлагаю, что лучший путь к успеху в этом переходном созидательном обществе — это школа. И если хотите, этот путь позволит нам повысить осведомленность преподавательского состава в созидательном обществе. Поэтому этап обучения, этап обмена идеями созидательного общества может облегчить передачу сообщений будущим поколениям, которые находятся в начальной школе до среднего образования, не забывая о том, что это необходимо политикам. Поэтому для того, чтобы у нас был единый мир, единые представления о созидательном обществе, нам также необходимо пересмотреть образовательную политику каждой страны. И страны севера, развитые страны, страны юга, слаборазвитые страны. Я думаю, что мы могли бы распространить информацию таким образом. Мы действительно можем построить такое общество, все мы, не забывая о том, что в какой-то момент я нашла в статье на глобальном этапе, где говорится о том, что первый шаг — это информирование человечества о возможности создания созидательного общества. И это очень важно. И я думаю, что движение АЛЛАТРА сыграет очень важную роль. И я желаю вам удачи и поздравляю вас с этой инициативой. Je vous souhaite bon courage et bravo pour cette initiative. И я желаю вам удачи, поздравляю вас с этой инициативой. Dr. Alicia, that's been amazing. I've learned so much from you today. So with that, dear guests, Dr. Alicia and Dr. Wael, thank you very much for your time and participation. Большое спасибо, доктор Айша, это было потрясающе. Я так многому узнала от вас сегодня. И так, дорогие гости, доктор Айша, доктор Вайл, большое спасибо за ваше время и участие в этом обогащающем разговоре, который у нас состоялся сегодня. Ваш вклад действительно важен и по-настоящему ценен. Итак, прямо сейчас я хотела бы обратиться к нашим зрителям. Дорогие друзья, если вы чувствуете, что эти факты имеют для вас первостепенное значение, и вы хотели бы внести свой вклад во благо человечества, пожалуйста, не ждите. Вы можете начать действовать прямо сейчас, буквально прямо сейчас. Это очень-очень просто. Информация, которую вы услышали сегодня во время круглого стола и озвучили уважаемые спикеры со всех уголков мира на конференции «Глобальный кризис», это уже касается каждого, слышал каждый человек на планете Земля. Так что лучшее, что вы можете сделать прямо сейчас, это распространить эту информацию, поделиться и со всеми, кого вы знаете, чтобы мы могли донести сообщение всем людям. Спасибо. Да, и мы понимаем, что представленная информация на конференции — это на самом деле малая часть того, что на самом деле происходит в мире сегодня. Поэтому мы бы хотели расширить эти темы и объединить еще больше сознательных людей, неравнодушных к тому, что происходит сейчас и происходит в ближайшем будущем со всеми нами. Мы с радостью приглашаем всех присоединиться к следующей международной конференции, которая пройдет на платформе Созидательного общества 4 декабря, которая будет называться «Глобальный кризис. Время правды». Будет транслироваться на все доступные платформы по всему миру и одновременно синхронно переводиться на 100 языков, включая язык жестов. Еще раз хотим поблагодарить всех, кто принимал участие в подготовке, переводе и трансляции этого круглого стола. Мы очень благодарны нашим гостям
и увидимся с вами на следующем круглом столе. Большое спасибо. Сегодня наш мир столкнулся с самым серьезным вызовом цивилизации. Разрушительные стихии. Аномальные катаклизмы. Внезапные климатические бедствия. Их количество стремительно растет, а их сила необратимо прогрессирует. Гибнут люди. Разрушаются города. Почему мы не справляемся? Официальная цель международных пактов и соглашений – сдержать изменение климата. Но почему климат продолжает меняться с катастрофической скоростью? Почему о масштабах угроз молчат мировые СМИ? От каких рисков отвлекают внимание людей? Экологическая катастрофа и рост СО2. К каким экологическим последствиям привела бездумная потребительская гонка? Какова настоящая причина глобального изменения климата? Сегодня нет ничего более важного, чем информация о том, как выжить нашему человечеству и спасти нашу планету. Время говорить правду сейчас, пока у нас еще есть шанс что-то изменить. 4 декабря в прямом эфире международная онлайн-конференция «Глобальный кризис. Время правды». 100 языков синхронного перевода. Организовано волонтерами из 180 стран мира. Правда очищает. Правда объединяет. Правда дает шанс на жизнь. Глобальный кризис. Время правды.